Мангровые леса — это уникальная экосистема, где цапли находят свой дом. Эти леса представляют собой густые заросли деревьев, которые растут в соленой воде, создавая лабиринт из ветвей и корней. Цапли, с их длинными ногами и острыми клювами, идеально приспособлены к жизни в мангровых лесах. Они бродят по мелководью, ища рыбу, крабов и других водных животных, чтобы прокормиться. Цапли также используют мангровые леса как место для гнездования. Они строят свои гнезда на деревьях, используя ветки и листья, чтобы создать безопасное место для своих яиц и птенцов.